Пусть Господь благословит всех нас сегодня. Неделя прошла. Бог милости нам. И мы сегодня собрались, чтобы прославить Его, чтобы слышать Слово, чтобы молиться Ему. Ибо в этом и наша жизнь. Что Иисус Христос, если мы отдали себя Ему, то Он ваш Господин, Он ваш Господь. И Он не хочет, чтобы мы страдали, чтобы мы Чалились, осознавая все это, если вы действительно познали все эти истины, которые есть у нас. Давайте начнем с Псалма 172. «Как благ Бог Израилю чистым сердцем! А я, едва не пошатнулись ноги мои, Два не поскользнулись стопы мои. Я позавидовал безумию, видя благоденствие нечестивых. Ибо им нет страданий до смерти их и крепки силы их. На работе человеческой нет их. И с прочими людьми не подвергаются ударам. От того гордость, как ожерелье обложила их, и дерзость, как наряд одевает их. Выкатились от жира глаза вроде полностью в сердце. Над всем издеваются, злобно разглашают клевету. Говорят с высока, поднимают к небесам уста свои, и язык их рассказывает по земле. Потому туда же обращается народ его, и пьют воду полную чашу. И говорят, как узнает Бог, и есть ли видение у себя. И вот эти нечестивые благовенства. Веки все умножают богатство. И я сказал, так не напрасно ли я очищал сердце мое и омывал невинности руки мои? И подвергал себя ранам всякий день и обличением всякое утро. Но если бы я сказал, буду рассуждать так, то я бы был бы пред родом сынов твоих. И думал я, как бы уразумел. Но это трудно было в До колени вошел я во святилище Божие и не уразумел конца. Их. Так, на скорских путях поставил ты их и не свергаешь их в пропасти как нечаянно пришли они исчезли, погибли от ужасов, как сновидение по пробуждению, так ты, Господи, пробудив их, уничтожаешь мечты. Когда кипело сердце мое, терзалась внутренность моя, тогда я был невеждой и не разумел, как скор был я пред тобой, но я всегда с тобой. Ты держишь меня за правую руку. Ты руководишь меня советом твоим, и потом примешь меня. Слава, кто мне молитв, и с тобой ничего не хочу на земле. Изнемогает Бог моя, и сердце мое, Бог твердый и на сердце моего и часть моя в ответ. Ибо вот удаляющие себя от тебя, гинут. ты истребляешь всякого отступающего от тебя. А мне благо приближаться к Господу. На Господа Бога я возложил упование мое, чтобы возвещать все дела твои во вратах щели всего. Аминь. Такой вот у нас не ну, первый раз мы читаем этот Псалом. Mm -hmm. yeah. mm. Поэтому и каждый раз он как-то по-новому. По-новому. Многие аспекты, мы что-то переживаем в жизни, Бог что-то говорит нам э, через все, что происходит вокруг. И мы опять обращаемся к Слову Божьему и видим, как Бог говорит нашим сердцам в разное время, по-разному. Поэтому Писание, оно и есть универсальное. Да, мы смотрим где-то разочаровываемся, смотрим на других людей, как они живут, как они благоденствуют, да, и плачем, потому что мы переживаем скорби, трудности, болезни. Я говорю, не напрасно ли я все это делаю, что церковь. Священники, чем ходил, конец одних и конец свой. Да, вот. Возвещает, что ты, Господь, хранишь меня везде, ты руководишь мной. Ты часть моя вовек. И он говорит, да, что с тобой, что у меня на небе, и с тобой ничего не хочу на земле. То есть достигну того, что все материальное, ничего не значит для тебя. Кто мне на небе, и с тобой ничего не хочу на земле. «Изнемогай плоть мое, сердце мое, Бог, твердыня сердце, моего, часть моего век». Это он узнал во святилище, когда он пришел к Богу, когда он начал молиться, он познал, что эти, которые его раздражали, на которых он смотрел, и когда он смирял себя постами молитвами, и Бог показывал, да, и я, и Бог что эти люди, да, они живут, надменно надменности своей преуспевает, и будет еще преуспевать, а праведной верой жил будет. И можно этого вакуума в этот псалом и проповедовать дальше. Что он видит этих людей, приходит, говорит, как это понять, но он приходит во святилище, в церковь, перед Богом встает, и он понимает конец одних и конец свой, что все, что он делает, это не напрасно все, что они делают, Бог ставит их на скользких путях, и он сидит и смотрит, когда эти люди, годы, богатые, они падают. Был он и нет его. А этот живет и живет дальше. И смотрит на других, которые насмехались над Богом, и нет его. Он говорит, я уразумел конец. И печаль тоже на сердце, что они не познали Бога. И он, возвещает, он возвеличивает Бога, он говорит, что я всегда с тобой, ты держишь меня за правую руку, ты руководишь меня советом, то есть, смотрите, только было разочарование, да я смотрел на несчастливые, как они живут, безбедно, и все хорошо, у них на работу не ходят, трудно не работают, и все у них нормально. И тут он видит их, прошел святилище, видит их и понимает, что я с Богом. И ты держишь меня и ты не отпускаешь меня, ты руководишь меня советом твоим. И потом примешь меня в славу. Помнишь, ты золотая, золотая цепочка спасибо да? Призвал, оправдал, осветил, потом конечная цель прославил. А Дух Святой работает, чтобы привести к славу. Конечно, мы то мы все придем в славу. Ты примешь меня в славу. И 25 стих, кто мне на небе, и с тобой ничего не хочу на земле. Да, он верит, что Бог руководит им, что держит его за правую руку, и он примет славу. И кто мне на небе, да, и с тобой ничего не хочу на земле. Это свидетельство того, что здесь земное материально его не держит. Не хочу я ничего, что ты у меня есть. И все, что у меня есть, это ты этого достаточно. В чем благословение этого псалма. Изнемогает плоть моя, сердце мое, пох на сердце моего, часть моя. Вот, да, пока мы в телах, мы, если верны Господу, мы будем страдать, изнемогать в тяжелых трудах. Сколько да, человеку лет 50, там, И больше крепости 70, и большая часть из них болезнь. И интересный далее он говорит, что ибо вот удаляющий себя от тебя гибнет. Не Бог уходит от человека. Удаляются люди, удаляются в свое место, удаляются от Бога, принимают решение, что почему-то, да, я не против церкви, но он начинает удаляться. Его не видно на служениях, он оставляет молитвенные собрания, но он верит еще, постепенно остывает. Остывает в Господе, и, вот удаляющий себя от тебя гибнут. Конечно, но и то они заявляют, что Бог. Да, я верю в Бога, но вот такие вот мои решения. Либо это осознанный мой выбор, потом приходят, когда ты проповедуешь, говорим, что Бог делает, Бог потом встречаешь этого человека и говорит, это осознанный мой выбор, я хочу так жить. Я верю в Бога, но жить хочу так. И удаляется человек от Бога. Ты истребляешь всякого отступающего от тебя. Далее продолжает псалмы А мне было говорит, приближаться к Господу. На Господа я возложил упование, чтобы возвещать все дела твои во вратах через Слово. А мне благо приближал. Он увидел, что люди удаляются от Бога, они погибают. Он увидел богатых. Он понял их не конец. Он увидел, как они падают. Он увидел церкви Божией удаляющихся от Господа, которые пришли и решили удаляться. Он принял решение, что я ничего не хочу на земле. Здесь, потому что к чему не хочу прилепляться, потому что я видел, как прилепляются и удаля... погибают. Как богатство заманивает их, и вы вспомните всех библейских персонажей, и всех благочестивых, того же Соломона, который мудрости не было ни у кого написано, как у Соломона. Ни до Соломона, ни после Соломона, только у Христа. Вот из людей И что богатство? Да, он богат был. Он не прилагал сердце, но женщины увлекли его поклоняться чужим богам. И он удалялся одному Богу. Вы помните, кому он дошел, да, мерзостью? Перед Богом малку возносил, жертву, а Твоего приносили детей уже, Приносил лично Соломон, не знаю, кто сам не Самый мудрый царь. Да. Самый до мудрый. мудрый Бог... Сколько притчей ходит до сих пор на языках людей. Конечно, да. Самый мудрый царь. Такой мудрости такой не было до Соломона и после Соломона. Что он просил у Бога мудрости и богатства о мудрости, чтобы правильно решать. И Бог сказал, как ты не просил богатства, да? А именно как тебе уразуметь меня. Я тебе дам и мудрое, и Богоц, богатство. С богатством он просто относился, он легко. У него деньги, серебро лежало под ногами, он никому не нужен был. Он достиг таких сделок хороших, что все процветало полностью. Я помню, он построил храм, у него золото с Брокс, он тщательно к этому относился, он наблюдал за Божьим творением, наблюдал, посмотри на муравья, говорит, ленивец, посмотри на муравья, как он трудится. То есть он наблюдал, он на о пауках говорит, который ползет царских чертогах. Откуда он это? Он за этим наблюдал, и ему интересно было, он хотел, размышлял. Бог дал такой, он... но женщины, которые увлекли его, и он заключал с ними союзы, и на фон предупреждал. Говорит, не должен, говорит, что я такого делаю, я заключаю союзы, чтобы мы процветали, чтобы Царство Божие жило. И вот как он в если помните, он говорил, что, говорит, что они не принесли ему пользы. Я, да, тысячи наложниц. Нет, не нашел я пользы нигде, он, он уже наставляет юношу, потому что прожил жизнь, он понял, где он споткнулся, где он упал. И он говорил об одном мужчине, которого он нашел, да, это Христос, потому что безгрешный, это в книге И музыка, и радость, и труды, и забота, ничто не принесло ему пользы. Ни богатство, ничего, он только увлекло. И он удалился от Господа. Да, и царство разделилось, беда пришла. Не просто так, что просто он удалился. Пришла беда но при... за Давида, -то за да, отца твоего. Я не принесу беды, но дети твои после твоей смерти, дети твои будут беда. Представьте, мы живем, да, Бог за тобой заботится, все хорошо. Ну, согрешно, ну ладно. Ну, пустил грех, ну живем за него. Потом раз, последний момент, когда ты уже набрал так, что э -э выхода нет, Потому что только голова осталась, тебя уже там вытаскивают все. Ты покаялся, вроде вернулся, говорит, хорошо. И ты свободно живешь, но читаешь Писание и видишь Иссаломуджи. И Бог сказал, я не приведу к действиям, а при твоей жизни. Но дети твои по пострадают. Поэтому наши пути тоже должны. Мы должны это принимать и понимать, что как мы поступаем, что у нас еще растут поколения, где благо должно быть. И вы помните, что было, да? Раваам разделила царство на 12 колен, потом тюрьмы, потом суды. Вот. Да, привело избавление это все, но можно же сделать так, чтобы уча эти уроки, потому что это Писание нам дано для наставления, чтобы мы сегодня принимали, чтобы ну, Бог не изменился, чтобы мы читая это понимали, что как поступаю я, чтобы не произошло той беды. Может сейчас что-то остановиться где-то, где-то не, делать, когда приходит соблазнение. Изменить сейчас свой путь, следить, куда ты идешь. И наставлять детей, потому что Соломон говорил об отце своем, а вспомните Давида, он в бегах постоянно утекал от своего сына, тот -то он отдал. Но Соломон отзывается и говорит, я помню наставление своего отца. Я помню, как он говорил. Он говорит, сын мой, слушайся. Слушайся, потому что я знаю, я прожил, я не послушал, беда была. Я увлекся, была беда, слушай, не ходи туда. Он так говорит, он наставляет. И мы должны сказать. И в здесь говорится, чтобы мы благо нам было, а мне благо приближаться к Богу. Благо приближаться к Богу. Удаляющие себя от Тебя, гибнут, там мне благо приближаться к Богу. И мы с вами собрались, чтобы приближаться к Господу. Чтобы на Господа возложить наше упование. Чтобы на Бога возложить все наши надежды. и развещать все дела Его нашими делами, если мы поступаем плохо, что Бог делает тебе? Но если мы где-то боремся, где-то сражаемся, где-то поступаем хорошо. И люди говорят, слава Богу, неверующие люди, слава Богу. Говорят, ты есть? Поэтому Благо приближаться к Господу. И мы собрались с вами, чтобы приближаться к Богу. Давайте мы прославим его. Понял. Молитвах наших. Будем Боже, слава тебе, Господь Бог. Боже, благо и прославлять Тебя. Боже, благослови нас сегодня, в этот воскресный день, наслаждаться Твоим присутствием, успокоиться от своих дел Тебе, пойти в Твой покой, чтобы насладиться, насладиться Твоим покоем, Господи, Твоим укреплением, утешением, Господь, помогай Каждый из нас пришел с разными нуждами, разными трудностями, Боже, Яславил нас, Господь, победим. Открывайся нам, Боже, больше, чтобы мы видели тебя, и чтобы мы ничего не хотели на земле с тобой, когда у нас есть ты, чтобы мы осознавали, что этого достаточно. Ибо ты, Боже, ждешь нас, приведешь нас славу, Мы ведомны переживать минутости и сформу. Дай нам благословения, сейчас и завтра. По имени Иисуса Христа молимся.